Все привыкли снимать в хорошую погоду, когда краски сияют, солнце светит, а ты сделала нестандартные фотографии. Сейчас все покажу. Привет, меня зовут Наталья Чубану, и я портретный фотограф. Тут все про красивую фотографию. Подписывайся. На улице идет дождь, выходи на съемку. Одевайся по погоде, бери зонтик, пусть будут видны капли, это всегда выглядит очень художественно. Портреты под зонтиком выглядят всегда очень эффектно, потому что он создает определенные тени и фон для фотографии. Когда сделаешь достаточно фотографий с зонтиком, просто откажись от него. Ставьте лайк, сохраняйте это видео для того, чтобы не потерять.